Всем большой привет! Лада Гранта. 81 тысяча пробег. Пошел свист и гул на холодную при отжимании сцепления. Сейчас заведу, покажу, расскажу. Нажми сцепление. Считаю, что свист такой происходит из-за выжимного подшипника, который приходит в негодность. Сейчас поеду на СТО, буду узнавать, что скажут. Хотел заниматься съемкой и установкой подшипника выжимного сам, вручную, но посмотрел YouTube, посмотрел отзывы, что это очень-очень долгая процедура. Снимать практически надо, разбирать половину мотора, нужны специальные инструменты. Ну, буду думать, скорее всего, будет СТО. Ну вот, прошел какое-то время, съездил на СТО, отдал ребятам 5000 рублей. Они заменили подшипник. Все-таки дело было в подшипнике. Видно, не видно, вот, ну я считаю, вот, отломано одно ушко. Скорее всего, было недожимание, и он поэтому так свистел. Подшипник фирма Инна прошел 81 тысячу. По пожеланиям, вопросам поставил вот такой подшипник Пеленга. Таксисты сказали, что практически неубиваемый. Ну, будем смотреть, кататься дальше. Всем покеда!